Малик, расскажи свои впечатления. Вот когда вы выходите на сцену, есть ли волнение? О чем вообще мысли? О чем вы думаете в этот момент? Волнения лично у меня не было. Я думаю, как учили нас походку, в той же траектории ходить и в ту же точку встать, и все. У меня в голове это сложнее. Лишь бы организаторы не придрались потом, да? Да, это сложнее было, чем там переживать, кем-то стоять, Ну, идти. неплохо, скажем так, перенаправить свой фокус волнения перед игрой на что-то попроще. И команда Тундра выходит в оппонентство гладиаторам. Внимание на Ромыча должно быть. Думаешь, Ромыч первый? Ой-ой-ой-ой-ой. Не, ну Конечно. красавец. Ну, не уверен, немножко неуверенно идет. но Нормально вот, все, что ты начинаешь уже. ну, что-то- Только сели. Только проснулись на самом деле. Рома вчера высказывал о том, что ранние игры это, конечно, не всегда приятно, но что поделать, турнир есть турнир, поэтому просыпаемся, умываемся и приходим, конечно же, играть. Оператор, не тех показываешь Это людей, сложно. не тех. Сложно проснуться? Сложно вот играть самую последнюю серию, и на завтра у тебя самая первая серия. Тебе надо позавтракать и уже ехать. Там расклика какого-то не будет, и сложно. Есть такой телепорт, да, после окончания серии в кровать, встал, проснулся, уже следующая серия, надо что-то делать, еще подготовиться. И есть шанс, что вообще, после такой серии, типа завтра гранд-финал, разные мысли придут, и, может, ты не уснешь часов там 2. Бессонница получается. Ну Да, да. ну ты после игры, у тебя есть какие-то мысли, ты можешь, возможно, хочешь с кем-то поговорить, обсудить, да. А вместо этого ты просто понимаешь, что, ты идешь спать. И все. И у тебя все это в голове остается, и ты реально это крутишь у себя там что-то. Так, а что лучше получается? Поспать там 3 часа, выговориться и всю голову разгрузить, либо как-то попытаться насильно заставить себя поспать с этими мыслями? Скорее второй, наверное. Сон важен все-таки, как ни крути. Надо... Ой, сори. Надо успеть поговорить в машине, когда едешь в отель. Если честно, быстро надо. Быстро сориентироваться. Неплохо. Давайте все-таки поразмышляем, что у нас по драфтам, за каких героев будет борьба в любом случае, и на какую стратегию будут рассчитывать наши команды. Ну, те, у кого ФП, они точно будут лондруида метить, а те, у кого секонд, они его будут банить. Я всех задолбал уже с лондруидом, но все же. Ну, слушай, это, скажем так, центральный персонаж нынешних игр. У кого Лондруид, Да. тот и победил. И с учетом того, что он есть и у одной, и у второй команды, здесь надо уже подумать. Я бы хотим очень ли мы хотел отдавать его. Инвокер от Топсона увидеть. Вдруг его выпустят, решат потестировать, скажем так. Потестировать. Ну, что-то Потестировать. команды решили, да, вчера, учитывая вчерашний день, потестировать решили там Муэрту, Клинкса, еще кого-то. Ну да, это, знаете, сторона двух медалей. У нас иногда вылезает герой как ЛД, который имба не контрится, и что с ним делать. И вылезает такой герой как Клинкс, как будто лучше бы и не брали, и не показывали, и не вспоминали о нем. Опять же, в рамках 2 серий, которая вчера была. Топсон тоже 3-кратным чемпионом может стать. Сеп высказывался о том, что встречайте Годсон, так сказать. И он может целый год играть как попало, но интернешнл и есть интернешнл. Магия или что? Майндсет, возможно. Ну, на всех по-разному все это влияет. Все-таки это самый такой трогательный момент для всех игроков. И все они к этому идут. И кого-то бафает, опять же, интернешнл, кого-то, наоборот, нервы шалят. У каждого свое, и вы видите, вот Топсон, получается, наоборот, вдохновляется ареной. И там играет только лучше. Вот как раз-таки после серии с гладиаторами, когда они проиграли, его дочка плакала, так сказать, на руках у отца. Да, очень была расстроена, то, что ребята проиграли. Так что, возможно, Тундра сейчас соберутся, найдут ключи гладиаторам и выиграют серию, пройдут в гранд-финал. Это будет такое сенсационное, на самом деле, событие. Тренер еще датчанин. Севай, да, точно. Они же с Эйсом, в принципе, паблики частенько катают, как рассказывал в одном из интервью. И, в принципе, у них такая большая, плотная коммуникация. Встречал я их в паблике. И У как Севая, по-моему, даже ММР побольше, чем у Эйс. Но Эйс у нас перестал в последнее время так в паблике играть. Но видишь, да, это означает, Я что просто, я команде доверие. драфчу, я вижу, что Эйс самый левый, где-то 1000-й ранг. Я думаю, фри ПТС задаблил с ним, выиграл. Вообще кайф.
Так и есть. Видишь, это же опять же говорится о доверии. Ранее ребята говорили то, что у нас фулл идиллия. Если кто-то не играет в паблике, мы знаем, что в компетитив, там на кланварах он придет и выложится на полную. А вот если там уже что-то пойдет не так, конечно, спрос будет большой. Малик, ты как часто играешь в паблики и есть ли у твоей команды, скажем так, вопросы? Просто босс. Малик, расскажи свои впечатления, вот когда